Что неси заря, голубка красная девица душа, позади идут товарищи весла. Подбором музыки к постановке занимался режиссер от Гуркове. Музыка звучала почти во время всего театрального действа. Игра актеров сопровождалась как классическими и современными мелодиями, так и кавказскими ритмами. Георг Фридрих Гендель, Фредерик Шопен, Фаустас Латенас, Ханс Циммер, аварская, лезгинская и кабардинская народная музыка. В премьерном спектакле, который строится на пластике артистов, освещение было графическим. Каждый прожектор призван подчеркивать архитектуру сцены и переносить зрительское внимание на ту или иную деталь. Для этого задействован весь энергетический ресурс театра. Вот такие вот сложения усилий, значит, художника по свету, постановщика. Еще был приглашен хореограф Людмила Веденяпина. Вот, сложение усилий вот их привело вот к определенному результату, довольно интересному. Ну, могу сказать, что неподготовленным смотреть будет сложно. Надо все же как-то быть в материале, ну и быть хотя бы частично, как-то, знаете, так, театральным человеком. Хаджи Мурат – редчайший гость на театральной сцене. Практически нигде не было поставлено спектакля по этому произведению. Данная постановка решена в жанре пластической драмы, то есть в нем мало текста и много движения, образов, символов. И это, конечно же, не могло не покорить даже самого искушенного зрителя. В Абхазию возвращается хорошая театральная жизнь. Это был спектакль. На самом деле это был театральный спектакль с прекрасной музыкой, с прекрасным светом, с прекрасной сценографией. И главное, это было вот это ощущение волшебного действа, которое мы там. И неважно, много ли там Толстого или немного. И как литератор я и не ждала, честно говоря, что это будет просто как бы постановка прямо дословно по Толстому. Но главные идеи Толстого, главные идеи этого произведения, мне кажется, что режиссеру удалось воплотить и актерам. И это было такое какое-то единение и режиссуры, и актерской игры, и нашего зрительского восприятия. Самое главное, это очень значимое в нашей культурной жизни событие, театральное событие. Мы все ждали с нетерпением, потому что Хаджи Мурата Толстого почти нигде не ставилось. И нет экранизации, как вам известно. Видимо, потому что это очень повествовательная вещь и очень сложно представить сценическое воплощение этого произведения. Прежде всего, спектакль подкупает своей театральностью, своим профессионализмом и художественной образностью. Здесь мы увидели размышления художника, размышления режиссера о том, что это за повесть, и свое понимание, свое представление Хаджи Мурата Толстого. В спектакле задействовано 14 актеров, и в этом плане Хаджи Мурат – один из самых масштабных проектов Русдрама. Глубокий, выразительный, эмоциональный спектакль, решенный универсальным языком театра, пластическим, образным, метафоричным, знаменует новый этап в истории театра Искандера и, без сомнения, станет художественным открытием для зрителей. На Алакове, Томас Чиковани, Абхазское телевидение.